Всем привет! Вы на канале про кукол, и у нас появилась великолепная новинка из фикс прайса. Вот сидит у нас Венсдей и ожидает. Да, я ей немножко сделала хвостики вместо косичек, но она в таком состоянии ожидания своей новой прически. И теперь она ожидает, когда же мы откроем камин. Это камин из фикс прайс. Мне его подарили. Но цену его я знаю, он стоит 399 рублей. И, если честно, я не ожидала, что он будет такой большой. Ну, так что сейчас будем его открывать. И вот такой вот огромный камин мы имеем. Сейчас его рассмотрю. Здесь вот он такой вот. Это такая доска каминная, да? Как она называется? Столешница, да? Здесь вот такие вот разводы какие-то, но это, скорее всего, так просто вышлифовывался пластик. Вот, то есть вот такой вот большущий камин. И он работает от 3 батареек пальчиковых. И так интересно, я сейчас вставляла батарейки. Да, вставляла батарейки. И вместо того, чтобы сломать ноготь, я сломала вот эту штучку, которая держатель для крышечки. То есть пластик очень хлипкий довольно-таки, поэтому с этим камином нужно быть крайне аккуратным. Крайне. Он очень хлипенький. Пластик такой. Ну, не могу сказать, что прям совсем какая-то фигня. Вот крышка нормальная, но он хрупкий, судя по всему. И что еще сказать-то? Да, лампа у меня стоит сбоку, потому что держатель еще не починили. Что сказать по поводу этого камина? Он пахнет. Он пахнет. Так что в детский какой-нибудь домик я бы его ну, не поставила. То есть вот как вот он у нас так смотрится. Вместе вот, например, с куклой, вместе с какой-нибудь мебелью, которую вы там придумаете, да, вот у меня вот такая, в принципе, все это дело подходит. И сейчас мы его включим и посмотрим, как это выглядит во включенном состоянии. Ну что ж, надо отметить, что это весьма атмосферно. Если, к примеру, есть еще какая-то, к примеру, как это называется, диорама, да, или как вот эти вот уголки всякие со всякими тематическими штуками, либо дом, то есть это можно все прислонить к стене, поставить здесь всякие статуэтки, фигурки. Здесь же возле камина я видела на Алиэкспресс продаются такие наборчики из кочерги, из ну, каких-то приспособлений для камина. А я сейчас хочу посмотреть, как это будет выглядеть у нас без лампы, без света. Лампа у меня, да, штатив у меня сломан. Лампа рабочая, сломан штатив. Сейчас посмотрим, как это будет с разным светом смотреться. Ну, что ничего не меняется. С холодным, с белым. А если без света вовсе, то вот так вот гораздо лучше. А что и будет, если выключить свет, я уже смотрела. Не будет видно ничего, кроме камина. А давай-ка, доченька, посмотрим, как это будет выглядеть без света. Поможешь мне вот здесь только. Нет, там не стоило выключать. А ну-ка, если там включить. Да, вот так вот прям здорово смотрится, атмосферненько. Нет, все-таки верхний... Во, вот так вот поймала. Ой, мне прям так захотелось посидеть возле такого камина. Деревяшки сделаны, в общем-то, вполне себе так, как сказать... Ну, вполне реалистично, они покрыты таким белым пеплом. Если поставить вот какие-то такие атмосферные вещички еще рядом, то будет просто супер. Я думаю, что Венсдей прям очень довольна. Вот, конечно, здесь бы ее маму. Венсдей-то, наверное, все-таки не такая. Хотя, с другой стороны, я хотела сказать, что она не такая уж спокойная девчонка, а с другой стороны, она же ведь писала книгу, поэтому, в принципе, я ее представляю, сидящей там с печатной машинкой возле камина. Вот, ну, я считаю, что вещь, она, конечно, интересная, она годная, но учитывайте, что у нее хрупкий пластик и довольно-таки
неприятный запах. Я знаю этот запах, он, скорее всего, выветрится, то есть он не будет постоянно вонять. Ну вот, когда я его достала из упаковки, вонь была прям такая китайской кислятиной, такой бековской. Вот, ну все, то есть возле такого камина нужен коврик, и не грех так вот и раскинуть раскладик другой, да? А всем пока-пока и до встречи на канале.